Николай Гумилев из сборника «Костер». Деревья. Я знаю, что деревьям, а не нам, дано величие совершенной жизни. На ласковой земле, сестре звездам, мы на чужбине, а они в отчизне. Есть Моисей посреди дубов, Марии между пальм, их души верно друг другу посылают тихий зов с водой, струящейся во тьме безмерной. О, если бы мне найти страну, в которой мог не плакать и не петь я, безмолвно подымаясь в вышину, неисчислимые тысячелетия. Детство. Я ребенком любил большие, медом пахнущие луга, перелески, травы сухие и меж трав бычачьи рога. Каждый пыльный куст придорожный мне кричал: «Я шучу с тобой, обойди меня осторожно, и узнаешь, кто я такой». Только дикий ветер осенний, прошумев, прекращал игру. Сердце билось еще блаженней, и я верил, что я умру не один, с моими друзьями, с мать-мачехой, с лопухом, и за дальними небесами догадаюсь вдруг обо всем. Я зато и люблю затеи грозовых военных забав, что людская кровь не святее изумрудного сока трав. Ледоход. Уж одевались острова весенней зеленью прозрачной, но нет, изменчива Нева, ей так легко стать снова мрачной. Взойди на мост, склони свой взгляд, там льдины прыгают по льдинам, зеленые, как медный яд, с ужасным шелестом змеиным. Географу в час трудных снов такие тяготят сознание неведомых материков мучительные очертания. Река больна, река в бреду, одни уверены в победе, в зоологическом саду довольны белые медведи. И знают, что один обман, их тягостное заточенье, сам ледовитый океан идет на их освобождение. Природа. Так вот и вся она, природа, которой дух не признает. Вот луг, где сладкий запах меда смешался с запахом болот, до ветра дикая заплачка, как отдаленный вой волков, да над сосной высокой скачка каких-то пегих облаков. Я вижу тени и обличья, я вижу гневом обуян лишь скудное многоразличие творцом просыпанных семян. Земля, к чему шутить со мною? Одежды нищенские сбрось и стань, как ты и есть, звездою, огнем пронизанной насквозь. Я и вы. Да, я знаю, я вам не пара, я пришел из иной страны, и мне нравится не гитара, а дикарский напев зурны. Не по залам и по салонам, темным платьям и пиджакам я читаю стихи драконам, водопадам и облакам. Я люблю, как араб в пустыне припадает к воде и пьет, а не рыцарем на картине, что на звезды смотрит и ждет. И умру я не на постели при нотариусе и враче, а в какой-нибудь дикой щели, утонувшей в густом плюще. Чтоб войти,
не во всем открытый протестантской прибранный рай, а туда, где разбойник, мытарь и блудница крикнут «Вставай!». Змей. Ах, иначе в былые года колдовала земля с небесами. Диво дивные зрелись тогда, чудо чудные деялись сами. Позабыв золотую орду, пестрый грохот равнины китайской, змей крылатый в пустынном саду часто прятался полночью майской. Только девушки видеть луну выходили походкою статной. Он подхватывал быстро одну и взмывал, и стремился обратно. Как сверкал, как слепил и горел медный панцирь под хищной луною, как серебряным звоном летел мерный клёкот над Русью лесною. Я красавец таких лебедей с белизною такою молочной не встречал никогда и нигде, ни в заморской стране, ни в восточной. Но еще ни одна не была во дворце моем пышном, в Лагоре. Умирают в пути, и тела я бросаю в Каспийское море. Спать на дне средь чудовищ морских, почему им безумным дороже, чем в могучих объятиях моих на торжественном княжеском ложе? И порой мне завидна судьба парня с белой пастушеской дудкой на лугу, где девичья гурьба так довольна его прибауткой. Эти крики заслышав, Вольга выходил и поглядывал хмуро. Надевал тетиву на рога беловежского старого тура. Рабочий. Он стоит пред раскаленным горном, невысокий старый человек. Взгляд спокойный кажется покорным от миганья красноватых век. Все товарищи его заснули, только он один еще не спит. Все он занят отливаньем пули, что меня с землею разлучит. Кончил, и глаза повеселели. Возвращается, блестит луна. Дома ждет его в большой постели сонная и теплая жена. Пуля, им отлитая, просвищет над седою вспененной двиной. Пуля, им отлитая, отыщет грудь мою. Она пришла за мной. Упаду, смертельно затоскую, прошлое увижу наяву. Кровь ключом захлещет на сухую, пыльную и мятую траву. И Господь воздаст мне полной мерой за недолгой мой и горький век. Это сделал в блузе светло-серой невысокий старый человек. Швеция. Страна живительной прохлады, лесов и гор гудящих, где всклокоченные водопады ревут, как будто быть беде. Для нас священная навеки страна, ты помнишь ли, скажи, тот день, как из варягов в греки пошли суровые мужи? Ответь, уже ли так и надо, чтоб был свидетель злых обид у золотых ворот Царьграда забыт Олегов медный щит? Чтобы в томительные бреды опять поникло, как вчера, для славы, силы и победы тобой подъятая сестра? И неужель твой ветер свежий вообще нам в уши сладко выл? К Руси славянской, печенежьей, вообще твой Рюрик приходил. Стокгольм. Зачем он мне снился, сметенный, нестройный, рожденный с глуби не наших времен, тот сон о Стокгольме, такой беспокойный, такой уж почти и нерадостный сон?
Быть может, был праздник, не знаю, наверно, но только все колокол, колокол звал, как мощный орган, потрясенный безмерно. Весь город молился, гудел, грохотал. Стоял на горе я, как будто народу о чем-то хотел проповедовать я, и видел прозрачную тихую воду, окрестные рощи, леса и поля. «О Боже!» — вскричал я в тревоге. «Что, если страна эта истинно родина мне? Не здесь ли любил я и умер, не здесь ли, в зеленой солнечной этой стране?» И понял, что я заблудился навеки в слепых переходах пространств и времен, а где-то струятся родимые реки, которым мне путь навсегда запрещен. Творчество. Моим рожденные словом гиганты пили вино всю ночь, и было багровым, и было страшным оно. О, если бы кровь мою пили, я меньше бы изнемог, и пальцы зари бродили по мне, когда я прилег. Проснулся, когда был вечер, вставал туман от болот, тревожный и теплый ветер дышал из южных ворот, и стало мне вдруг так больно, так жалко мне стало дня, своею дорогой вольной, прошедшего без меня. Умчаться б вдогонку свету, но я не в силах порвать мою зловещую эту ночных видений тетрадь. Утешенье. Кто лежит в могиле, слышит дивный звон, самых белых лилий чует запах он. Кто лежит в могиле, видит вечный свет серафимских крылей, переливный снег. Да, ты умираешь, руки холодны, и еще не знаешь ни земной весны, но идешь ты к краю по моей мольбе. Это так, я знаю, я клянусь тебе. Прапамять. И вот вся жизнь, круженье, пенье, моря, пустыни, города, мелькающее отраженье потерянного навсегда. Бушует пламя, трубят трубы, и кони рыжие летят, потом волнующие губы о счастье, кажется, твердят. И вот опять восторг и горе, опять как прежде, как всегда. Седой угривой машет море, встают пустыни, города. Когда же, наконец, восставши от сна, я буду снова я, простой индиец, задремавший в священный вечер у ручья. Канцона первая. В скольких земных океанах я плыл, древних, веселых и пенных, сколько в степях караваны водил, дней и ночей несравненных. Как мы смеялись в былые года с вольною музой моею. Рифмы, как птицы, слетались тогда, сколько и вспомнить не смею. Только любовь мне осталась, струной ангельской арфы взывая, душу пронзая, как тонкой иглой, синими светами рая. Ты мне осталась одна, наяву, видевший солнце ночное. Лишь для тебя на земле я живу, делаю дело земное. Да, ты в моей беспокойной судьбе Иерусалим пилигримов. Надо бы мне говорить о тебе на языке серафимов. Канцона вторая. Храм твой, Господи, в небесах, но земля тоже твой приют. Расцветают липы в лесах, и на липах цветы поют. Точно благовест твой, весна, по веселым идет полям, а весною на крыльях сна прилетают ангелы к нам. Если, Господи, это так, если праведно я пою, дай мне, Господи, дай мне знак, что я волю понял Твою. Перед той, что сейчас грустна, появись, как незримый свет,
И на все, что спросит она, ослепительный дай ответ. Канцона 3. Как тихо стало в природе, вся зренье она, вся слух, к последней страшной свободе склонился уже наш дух. Земля забудет обиды всех воинов, всех купцов, и будут, как встарь, друиды, с зеленых учить холмов. И будут, как встарь, поэты, сердца вести к высоте, как ангел водит кометы к неведомой им мете. Самофракийская победа. В час моего ночного бреда ты возникаешь пред глазами, самофракийская победа с простертыми вперед руками. Спугнув безмолвие ночное, рождает головокруженье, твое крылатое, слепое, неудержимое стремленье. В твоем безумно светлом взгляде смеется что-то пламенея, и наши тени мчатся сзади, поспеть за нами не умея. Роза. Цветов и песен благодатный хмель нам запрещен, как ветхие мечтанья. Лишь девственные наименования поэтам разрешаются отсель. Но роза, принесенная в отель, забытая нарочно в час прощанья, на томике старинного издания кансон, который слагал Рюдель, ее ведь смею я почтить сонетом. Мне книга скажет, что любовь одна в 13 столетии, как в этом, печальней смерти и пьяней вина. И бархатные лепестки целуя, быть может, преступления не свершуя. Сон. Застонал я от сна дурного и проснулся, тяжко скорбя. Снилось мне, ты любишь другого, и что он обидел тебя. Я бежал от моей постели, как убийца от плахи своей, и смотрел, как тускло блестели фонари глазами зверей. Ах, наверно, таким бездомным не блуждал ни один человек в эту ночь по улицам темным, как по руслам высохших рек. Вот стою перед дверью твоею, не дано мне иного пути, хоть и знаю, что не посмею никогда в эту дверь войти. Эзбекия. Как странно, ровно 10 лет прошло с тех пор, как я увидел Эзбекия, большой каирский сад луною полной, торжественно в тот вечер освещенный. Я женщиною был тогда измучен, и ни соленый свежий ветер моря, ни грохот экзотических базаров ничто меня утешить не могло. О смерти я тогда молился Богу, и сам ее приблизить был готов. Но этот сад, он был во всем подобен священным рощам молодого мира. Там пальмы тонкие взносили ветви, как девушки, к которым Бог не сходит. На холмах, словно вещие друиды, толпились величавые платаны. И водопад белел во мраке точно встающий на дыбы единорог. Ночные бабочки перелетали среди цветов, поднявшихся высоко, или между звезд, так низко были звезды, похожие на спелый барбарис. И помню, я воскликнул: выше горя и глубже смерти жизнь, прими, Господь, обет мой вольный. Что бы ни случилось, какие бы печали, унижения не выпали на долю мне,
Не раньше задумаюсь о легкой смерти я, чем вновь войду такой же лунной ночью под пальмы и платаны Эзбекии. Как странно, ровно 10 лет прошло, и не могу не думать я о пальмах и о платанах, и о водопаде, во мгле белевшем, как единорог. И вдруг оглядываюсь я, заслыша в гуденье ветра, в шуме дальней речи и в ужасающем молчанье ночи таинственное слово «Эзбекия». Да, только 10 лет, но, хмурый странник, я снова должен ехать, должен видеть моря и тучи и чужие лица, все, что меня уже не обольщает, войти в тот сад и повторить обет, или сказать, что я его исполнил и что теперь свободен.